и вдруг появился кашель как инфекция. Нам надо избавиться от инфекции. Когда у нас появляется вечерний кашель или утренний кашель очень сильный, то это икота. Очень сильно сработает икота. Одна из моих любимых тем, когда возникает кашель, у моей семьи возникает кашель, соляные пещеры. Удивительно работают, очень хорошо. То есть там мелкоперстная соль подается воздух, и мы дышим солью. Соль, попадая в наши легкие, создает условия, чтобы организм подавал туда воду и тем самым очищает наш организм. Соляные пещеры или галокамеры придумали для людей, которые занимались шахтеры. Они дышали угольной пылью, и пыль оседала. Как ее вывести? И оказывается, для них были придуманы галокамеры, которые дышали солью и тем самым очищали легкие. Очень помогают соляные пещеры. Вообще удивительный инструмент.